Кілька років та сама Росія взагалі може напасти на НАТО за словами знову ж таки пісторіуса, нібито армія Росії до 2029-30 року може посилитися настільки, що вона буде взагалі здатна завдати удару по НАТО. Чи такий сценарій дійсно можливий в реальності? Ну, если они не дадут нам там агавки, не дадут нам хорошее специальное оружие, чтобы уничтожить все склады их, да, или если они снимут с них санкции, то так и будет. Понимаете, в чем ошибка Дональда Трампа? Это снятие санкций с Российской Федерации, дать возможности им опять через Газпромбанк торговать нефтью и газом. Ведь у них только одно – это захватить Европу. И это не случится значит, в 29-м году, это случится уже в 27-м, дорогие друзья, году. Им хватит два года, чтобы они опять как гопники из-под двора опять начали угрожать Европе.